Великие вещи для великих, пропасти для глубоких, нежность и дрожь, ужаса для чутких, а в общем все редкое для редких. Ночью шел, а я дремал. На столе свечи огарок догорал. Распахнулось тихо вдруг мое окно. В комнатушке моей стало вдруг светло. Хмель прошел я, погрузил в тот миг. А в окно ко мне вошел босой старик. В белом рубище с бородой седой наклонился и сказал: пошли со мной. В мире том, откуда я пришел, обретешь ты то, чего ты здесь лишен. Будешь жить ты в сказочных садах, там всегда светло и там всегда весна. Там летают птицы дивной красоты, важно бродят звери и цветут цветы. Льется музыка волшебных флейт, не бывает горя и страданий нет. Обретешь покой, ты обретешь любовь, и когда твоя там не остынет кровь. И не потеряешь ты там разум свой. Ну давай мне руку, ну пойдем со мной. Рубище в крови, тяжко и свирепо. Старика я бил, я без передыху старика пинал. Жалкий старикашка, я тебя не звал. Свет я ненавижу, не люблю цветы. Мои звери это слепо животы. Скучный противен, мне твой пресный рай. Я люблю осенний дождь, я ненавижу май. А моя свобода, бомба земля. Право хранить кровью, морду бытия. Ломаные линии, живопись моя. Адрес не моя, моя стрепня. В неделах кривых моя любовь живет, а душа моя шершавый лед. Уж давно старик свалил, а я все бил. Табуретка и полки, зеркала. За окном разбитым дождик моросил, но я хуярил мебель до утра.